Спонсор данного видео – компания Health Collection, 100% натуральный состав. Как избавиться от храпа? Храп – это патологическое заболевание, которое сопровождается звуковыми вибрациями при прохождении воздуха через носоглотку. Мы все слышали много шуток и анекдотов о храпящих людях, но так ли это смешно на самом деле? Основная проблема храпа в том, что его недооценивают, а ведь осложнения храпа могут быть смертельны. Если храп – это неотъемлемая часть вашей жизни, вам стоит немедленно обратиться к специалисту для диагностики его причины. Избавиться от храпа можно в домашних условиях, народными методами, с помощью дыхательных гимнастик, путем хирургического вмешательства, с помощью лекарственных препаратов. Обратите внимание, что эффективно избавить вас от храпа может только специалист, ведь довольно часто лечить храп приходится с помощью устранения его причины. Так, если причиной, вызвавшей храп, является насморк, нужно вылечить вначале его. Не терпите дискомфорт, созданный храпом. Обращайтесь к отоларингологу своевременно, и вам удастся избежать серьезных осложнений от храпа. Спонсор данного видео – компания Health Collection, 100% натуральный состав.